так почетче. Все, разогрелся. Все четко. Погоди, одну надо развязывать. Столько веревок. А это короткая будет. А делай, короче, вот так, смотри. Вот так, и эту в середине зацепим. Вот эту вот сюда вставляй, и вот эту, и сейчас в узел их свяжем. Ты кого завязала, она развяжет, ты останешься. Завяжи еще на узелок. Все, давай. А? Не-не-не. Ёбаный в рот! Да ну нахуй! Резко не дергай. Ты прикинь, участковый дома. Сапоги никто. Да неси. Как?
тапку. Блядь, здесь поворотом еду, я же забыл про него. Чё за Иван? Все нормально. Чё, заебись, вода бежит? Ага, шланга уёбаного не въебала. Пиздец будет. Это футовар, да. Я бы стоя поехал, да, но ты газу дашь, и мы нахуй слетим. Сейчас ты его не ходишь. Хуй тебя знает. Люди не в сторону едут, хуй пойми, как садись. Нихуя, я уже давно на 4 не учусь. Я только, наверное, в 8 классе еще у меня все четко было, потом все. Это сейчас пиздец будет. Ох, ясно. Потихоньку давай, да. Ебать копать. Все в атаке нахуй просто. Пиздец, я. Здорово.